Так, друзья, вот он, красный красавец, глянцевый, блестит. Просто шедевр. Холодильник. Ну, естественно, тут подсветка, все как положено. Все как всегда. Шкафчики открываются. Ой, они прям с колесиками. Прям слышно, как она немножечко колесико крутится. Ну, тут морозилка, понятное дело. Но как он смотрится. Какой красавец. Это для тех, кто хочет подчеркнуть свою кухню. Самое то.